Мингитау, или подобный тысяче гор. Такое название получил неприступный и величественный Эльбрус у коренных жителей этих мест – балкарцев и карачаевцев. Эта гора – потухший вулкан, самая верхняя точка которого находится на высоте 5642 метра над уровнем моря. Здесь сосредоточено огромное количество ледников. Снежную шапку Эльбруса называют Малой Антарктидой. С давних пор разные народы выражали свое почтение к высочайшей горе Европы, мечтая покорить ее двуглавую вершину. Первые упоминания об Эльбрусе известны с XIV века, со времен похода Амира Тимура на Кавказ. Легенда гласит, что у него была мечта не только покорить народы, но и покорить Эльбрус и совершить там намаз. Историки не располагают данными, удалось ли Тамерлану это сделать или нет. Официально Эльбрус впервые был покорен экспедицией Русского географического общества под руководством генерала Эммануэля. В ее составе был проводник Килар Хачиров. Он оказался единственным, кому удалось тогда дойти до восточной вершины Эльбруса. Это произошло 10 июля 1829 года. После этого в 1868 году приезжали иностранные альпинисты, проводником в эту экспедицию дали Ахию Соттаева. И вот Ахия Соттаев, житель Урусбийского общества, считается первым покорителем обеих вершин. С тех пор на самую высокую гору Европы были организованы тысячи различных экспедиций. Одно из них, конное восхождение на Эльбрус, в конце 20 века провел коневод Клыч Герей Урусов. Для передвижения по льду лошадям надевали специальные подковы, а на 4-километровой высоте всадники столкнулись с новыми трудностями. Животные стали терять зрение от яркого солнечного света. У нас у всех были очки, а у лошадей не было. Мы все никак, я даже с ветеринарами советовался. Конник Биджиев Дагер оказался сообразительнее наших ученых-ветеринаров. Он нашел бутылки цветные, из-под минеральной воды вырезал из них очки, надели мы эти очки и пошли дальше. Все участники восхождения, которое длилось несколько дней, были мусульманами. Достигнув вершины, один из всадников, Кады Халкечев, обратился к Богу с благодарностью. Неожиданно мысль, говорит, такая пришла, что надо совершить намаз. А потом, говорит, не пойму, куда мне поворачиваться. Где ж Мекка? У ребят, говорит, спрашиваю, а куда мне повернуться? Они, говорит, подсказали, я совершил намаз. Дорога к Эльбрусу пролегает по живописному Баксанскому ущелью. Сосновые леса наполняют озоном чистейший горный воздух, а из-под земли бьют целебные минеральные источники. Над всеми этими красотами возвышается Мингитау. Круглый год здесь работает современная канатная дорога, по которой любой желающий может за полчаса подняться к заснеженным вершинам. На помощь любителям активного отдыха всегда готовы прийти опытные инструкторы. Среди них можно встретить Альберта Апсуваева. Кроме своей основной работы, он выполняет обязанности имама. Нередко вместе со своими единоверцами Альберт совершает намаз прямо на горном склоне. Вся земля считается чистой, и где бы ни настала, у нас молитва, там и выполняем. Кабардино-Балкарскую республику по праву называют Всероссийской здравницей. Во многом благодаря удивительной природе Приэльбрусья, о которой Александр Сергеевич Пушкин написал такие строки. И в их кругу колосс двуглавый, в венце блистая ледяном, Эльбрус, огромный, величавый, белел на небе голубом. Андрей Шелков, Рафик Галеев, телеканал «Россия» из Кабардино-Балкарии.